Интересно, а кто бы это мог сделать? А, я знаю, кто это! Это противный лисенок по имени Гам! Он всегда приходит на мою полянку и дразнится, и смеется надо мной. А я это не люблю! Ребята, а посмотрите, у вас под стульями не спрятался лисенок, а? Нет! А хотите, пока его нет, я вам свою тайну расскажу, а? Да. Здорово! Сейчас, подождите, а вы смеяться не будете? Нет! А вы мне поверите? Да. Сейчас, подождите, вот она, вот эта вот лошадка, снеговика, смотрите. Вот, смотрите, какая она красивая. Это мой друг, я с ней всегда разговариваю. Но она не настоящая. А я верю, что в Новый год луна превратится в настоящую розовую лошадку. И будет катать меня по небу. И покажет весь мир с высоты неба. Я даже песенку про нее придумал. А хотите спою? Да. Сейчас, так на лошадку сяду. Вот, на ней удобнее будет петь. Я всегда пою эту песенку, когда мне грустно или одиноко. Лошадка милая, спустись, мне очень грустно. Тебе, наверное, на небе тоже скучно. Давай возьмем и всех обманем ведь на свете. Ты из луны в лошадку превратись, я из снежа в карету. Ну как, понравилось? Да. А я еще продолжение придумал, сейчас спою. И огненная наша колесница кататься по небу будет словно птица. И огненная наша колесница кататься по небу будет словно птица. Один я в это верю, а все надо мной смеются, поэтому я ушел жить на эту полянку. Говорят, эта полянка волшебная, и на ней раз в год, в новогоднюю ночь, исполняется самое доброе желание в году. Вот я который год жду и жду, что мое желание станет самым добрым, а оно все никак не исполняется, и луна не превращается в лошадку. А еще, ребята, на этой полянке живет дух леса по имени Эхо. Ой, он всегда пугает меня, когда я громко говорю и не пою свои песенки. Так что вы тоже потише там разговаривайте, а то он вас тоже может испугать. Ну, даже не знаю, появится, не появится. Ой, это еще кто такой? Это я, лисенок Гам. О, привет. Я к ним иду, и тут песенку придумал. Думаю, дай зайду, ёжка, порадую, спою. Хочешь, спою? Не хочу. А я все равно спою. Вот, для ребят, слушайте. Когда не хочу, играю и пою, на всем глазами веселыми смотрю. Ну так сейчас, теперь я тут. А вот колонна утро на носу. Но кем-нибудь я, может, подшучу. Я ненавижу стуку, я ищу. Друзей приплю тебе, я веду. Ну как, понравилось? Не понравилось. Рассказывай, что у тебя там за тайна? Я люблю всякие тайны слушать.
тебе. Ребят, рассказать ему мою тайну, а? Нет! Вот, и ребята тоже знают. Тебе ничего рассказывать нельзя. Ты всем разболтаешь, а потом еще смеяться будешь. Ну, не хочешь, как хочешь. Тогда я буду песенки петь. Это Снегурочка? Ребята, это что, Дед Мороз?
Понимаешь ты, Сёмка, мы артисты, но мы заблудились. Мы идем поздравлять ребят с Новым годом! Помоги нам найти дорогу из леса, тоже веселок. А как мы их будем поздравлять? Ну как? Показывать фокусы, рассказывать смешные истории. Анекдоты! Ага, значит, вы их будете развлекать, а мы тут в лесу сидим, ничего не видим. Нет, пушки, вы сначала нам фокусы покажете, а потом мы вам дорогу. Правда, ёжик? Ага. Ну ладно, тогда слезай с тележки. Вот это другое дело. Ха-ха, расселся, понимаешь. Сейчас я эту телегу-то укачу и начнем показывать представление. Тяжелое, не поддается. Ай, ой-ой-ой. Фу, чуть не упал. Так, ну что, с чего начнем представление? Давай, это, с песенки, с нашей, с клоунской. А что, разве бывают клоунские песенки? И, конечно, бывает. Только чур я первый начинаю. И поехали. Я рыжий клоун, давай не пи. Я белый клоун, а вместе мы. Кто мы вместе? Мы гастролеры. Мы землю нашу, давай, всю истоптали, топ-топ-топ-топ-топ. Везде бывали, везде бывали. И все видали. А что дальше? Не помню. И я слова забыл. Вспоминай, давай. Ой, вспомнил. Давай. Нас узнают. Да, узнали, давай. Нас не забыли. Эх. А нас молва. Тихо, вспомнил. Живо по мне. Эй, эх. Бац. Ну все, теперь фокусы будем показывать. Итак. Внимание! Перед вами великий фокусник и гипнотизер клоун Варга. Сейчас он вам покажет фокус за живой шляпой. Ребята, мне для фокуса нужна ваша помощь. Давайте вместе досчитаем до трех. Раз, два, три, алле! А, пожалуйста, живая шляпа. Ой, ничего не вижу, включите свет. Так, все, я все забыл! А я вспомнил! Для того, чтобы развеселить эхо, нужно... Ой, тоже забыл.
Ребята, ну помогите ежику, похлопайте ладоши погромче. Смотрите, совсем не страшный. Веселый. А я же говорил, что бояться нечего. Сейчас я его поглажу. Ай, током дергается. Ну что, ежик, ты доволен? Ой, я и не думал, что он такой веселый бывает. Я теперь всегда буду радоваться, когда он будет прилетать. Вообще-то нет, не буду я радоваться. Луна в лошадку не превращается. Ай, ну что ж с ним делать, с этим букой-то? А, придумал. Надо ему еще одну песенку спеть, повеселее. Может, рассмеется, а если не рассмеется, все равно уезжаем. Нам ребята надо поздравлять. Так, все, поем. Я пою следующую песню «Чудо и любви». Я себя изукрасил пастой, чтоб смеялись вы от души. Угадайте-ка, кто мы такие? Я! И откуда идем, и куда? Отчего мы такие смешные? Отчего мы такие святые? Почему, почему, почему? Почему, почему, почему? Ребят, почему мы такие смешные? Потому что мы кто? Кто вы? Точно! Мне все равно не смешно! Ай, ну что ж ты делать-то? А, придумал! Надо его, ему елочку нарядить! Пускай под елочкой сидит и радуется один! А мы будем ребят развлекать! Ты с вами! Иди с вами! Куда же ты денешься-то? Пойдемте быстрее елочку искать! Так, лисенок, не стой столбом! Помоги своему другу ежику найти достойную елку! Ну где ты там? Иду. Пойдем, ежик, нарядим елочку, дай-ка весело будет. Какую еще елочку? Луна в лошадку не превращается. Елочку куда придумали. Елочку. Так, какую елочку берем? Вот эту. Это елка, это палка. Тогда вот эту. Вот, вот эта елка. А где игрушки, где игрушки? Да вот под носом у тебя в ящике лежат. А вот так, так, побольше шариков, шариков, хлопушки. Все, поехали, ехали туда. Да. С Новым годом, ежик! Ой, клоуны уехали, а елочку оставили. Ребят, вам нравится моя елочка? Да. Смотрите, сколько шариков, хлопушек, даже колокольчик не пожалели. А луна в лошадку так-таки превратилась. Чего ей еще надо? Она, наверное, стесняется. Пойду-ка я спрячусь под елочку и посмотрю, что будет. Не явился-то. Ты же с этими уехал, с клоунами. Куда
Разве мне друг? Ты что, разве нет? Ну, ты же надо мной смеешься. Эх ты, да просто ты грустный, а я веселый. Вот я всегда хочу тебя красть, весели. О, тогда оставайся, если ты мне друг. Сейчас будет настоящее чудо. Я знаю, скоро будет Новый год. Какое же это чудо? Новый год каждый год бывает. Настоящая. Ой, смотри-ка, рождественская звезда зашла. Точно, какая она красивая. И сейчас точно будет настоящее чудо. А какое чудо-то? Ой, смотри-ка, свет изменился. Ой, и луна исчезла. Чего бы это могло быть? И не знаю, сейчас все сам увидишь. Ой, смотри, лошадка. Это же твоя мечта сбылась. Точно, луна превратилась в лошадку, а мне никто не верит. Ура! Лошадка, а ты будешь катать меня по небу? И согласилась. А покатай моего друга лисенка, ведь он мне тоже друг. И тоже согласилась. Тогда полетели с нами. Лисенка, подождите, я летать-то не умею. Ой, я умею. Подождите меня. Не, ну вы видали, что делается, да? Едем, смотрим, луна упала. А потом лошадка поскакала, Никогда такого чуда еще не видывал. А я тебе говорил, что здесь произойдет чудо. Но где же ежик? А, летай, деток. Да тут надо же его сюда позвать. Давай споем песенку. А он услышит и обязательно вернется. Ну, это ж ты сам начинай, я эту песню плохо знаю. Хорошо, я первый начну. Снежные бури зимой налетают внезапно и заметают следы, что пути не найти. Палец снежинок пассирует в небе так плавно. Вряд ли получится этот вальс превзойти. Теперь ты. Ребят, спасибо большое за внимание. До свидания. Как